Лазурный мир глубоководный манил к себе, и, продолжая путь, все чаще думалось дороги ей бездонной. Забудь свою жемчужину, забудь.
И вот на длани глубины она увидела ту каплю перламутра, жемчужину, как дар глубин, в волнах ласкала трепетное утро. И не сдержавши восхищения, не сбывшейся негаданной мечты, от радости заплакала Ундина, те слезы превратились в жемчуг и расцвели подводные цветы. В тот миг преобразилось все вокруг, все заискрилось, засияло вдруг, и счастье хлынуло по всей планете, и радовались взрослые и дети.